Сегодняшняя тема. Нам предлагают делать прививки и есть таблетки. Между тем, одна из самых доступных средств профилактики гриппа и ОРВИ – медицинская маска, которую надо надеть, находясь в местах большого скопления людей. Акция «Чихайте на здоровье» адресована тем, кто стесняется надеть маску, боясь показаться смешными. Ежедневно в Петербурге регистрируется более 13 тысяч новых случаев заболеваний гриппом и ОРВИ, болеют взрослые, дети, пожилые люди. В среднем на одного участкового врача приходится до 20 посещений. Самое большое количество таких обращений зафиксировано в Московском и Приморском районах. Мы работаем в Московском районе, ездим как раз до станции «Московские ворота». Несколько раз мы видели в метро людей в повязках. Мы хотим поддержать их. На день призыв защитить себя и других, хотя бы на один день. Но мы уверены, что после петербуржцы перестанут стесняться желания быть здоровыми, и пока не закончится эпидемия гриппа и ОРВИ, хотя бы в метро будут надевать маски. Напоминает, что защитную маску носить можно не более 3 часов. Доктор Питер. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.